не было. Короче, снова в доктора играем. Че, погнали? Блин, без машины грустно, конечно, капец. На Блаблакаре обратно добирался. Ну ничего, прорвемся. Всем привет, снова я, снова моя Веста Кросс. Снова вот этот звук дурацкий, короче, выясняю. Смотри, преддверие собрал, потому что заехать по гарантии я обратился по звуку двигателя, по этому гулу. Посмотрим, что скажут еще раз. Это с Челябинска обратился. Поехали. Ну, то есть, как бы раз так затупило, звук издается, а потом подхватывает резко, ну и начинает ехать. Собственно, поэтому двери собрал. Наперед скажу, что я не нашел источник звука, но сейчас я вам покажу все, что я делал, мы делали, все, что мы искали. И к чему пришли. Ездил я недавно до СССР, значит, я пробовал везде пропихивать тряпочки. Так, ребят, сейчас мы переложим тряпочку. Вот она у меня здесь закрывала все. Надеваем обратно. И положим ее. Запихаем ее прямо туда, к замку. Смысл такой. Заглушит этот звук или нет? Посмотрим. Эффекта как-то нету от этого всего. И тросик я тут зажал, тоже нету. Остается. Давайте, где стекло проложим. Попробуем. Ставил еще. Мало ли, может у нее там что-то вместе с тряпкой, грубо говоря, закрыть. Может, с потолком что-нибудь связано. Хрен знает. Ну, если его еще проверить. Но я не знаю, как прижмется сейчас. Закрылась. В общем, ребят, что я сегодня проверил? Так, это все брякать, конечно, будет. Так, значит, проверил сиденье. Значит, вот эти петли. Вот в этот замок вставлял, короче, ну, различные деревянные штучки, чтобы вроде как заглушить. Короче, ни хрена ничего не помогало. Также все стучит. Далее, значит, в багажнике вот эту вот обшивочку я ее снимал, смотрел, что может быть. Короче, тоже там все без вроде козяков, ничего такого нету стучащего. Значит, здесь далее, ну, тут трос подмотал, он об этот бился. Потом вот тут еще где ручка замотал, потому что вот она звук иногда издает, тоже когда вот ее трогаешь, не знаю, слышно, не слышно его, ну, короче, издает. Далее, далее вроде как бы все. Здесь по двери руками все пролазило, осталось только вот снять нам ограничитель, его еще проверить. В общем, что я только не проверял, что только не пробовал. Уже даже у обшивки потолка, то есть снимал вот эти заглушки, там лазил руками, кстати, там между стеклом, ну, короче, потолком, там, ну, как бы между листом и потолком подложены резинки, видимо, предусмотрели, потому что в предыдущей весе там как раз сверчок был у меня. Значит, смотрите, ребят, следующее. Я разобрал ручку. Почему я разобрал? Да просто ее снял. Когда я тут ее коснулся, в общем, мы тут ездили с братом, он тут лежал на диване. Мы сначала пытались выяснить, откуда это идет. То есть открыли, получается, сиденье вот это. Туда залез и слушал. И говорит, что звук нифига не из багажника, то есть там он слабее. Потом он просто лег, повернул ухо вверх. И говорит, что это все-таки звук из потолка где-то идет, ну, сверху. Когда я начал, ну, коснулся вот этой ручки, она у меня вот здесь оказался, у меня болт не закручен. То есть она вот так ходуном ходила. Слово никак.
В общем, результата в итоге не получил. Ну и сегодня мы уже вот стекло брякает, сейчас тоже покажем. Брякало, значит, промазали все вот эти резинки, сняли силиконом полностью. Звук вот прекратился вроде как, но звук, который мы слышим внутри салона, ни хрена не ушел. То есть по стеклу нажимают. То есть вот он, этот звук-то и есть. Что-то со стеклом происходит здесь. Ну-ка, сейчас еще раз делай, я стекло подержу. Вообще никак не реагирует. И давай то тогда попробуем. Левое попробуем сейчас тоже. То есть, ребят, мы все перелопатили тут от багажника до двери. И вот сейчас на стекло как бы пришли. А здесь тихо все. Да, смотрите, стекло болтается вместе вот с этой штукой. Но вот она именно дает вот этот треск, когда его на себя от себя делаешь. Мне кажется, она прилипает там к резинке и отлипает. Она не об железяку стучит. Да? Ну, сейчас проверим. Так, ребят, короче, вот эту фигню мы отодрали чуть-чуть. Силиконом полностью все забрызгали. И сейчас обратно поставим. И с той стороны тоже силиконом зафигачим и поедем попробуем. Что-то ощущение, как будто стекло вот об эту резину что-то там творит. Смазали, теперь этого звука вроде как нету. Сейчас, короче, закрываем стекло. И пробуем поехать. И молимся, надеемся, что это эта хрень. И не пришлось бы в потолок лезть. Чудо не произошло, что ли? Да, епер. А, ну да. И не покачали, но что-то все хотелось проверить. Короче, знаешь, его, по-моему, несколько-то звука было. Такое ощущение, что он сейчас в крыше где-то. Короче, ребят сняли вот эту еще накладку. Потому что не знаю уже на что подозрение, окно открываем, и звук кажется сверху. То есть, блин, неужели мы придем к крыше, к потолку? Самое херовое будет разбирать его. Самое хреновое. Вообще бы не хотелось. Короче, капец с этим звуком. Да, есть. В общем, это нифига не эта фигня оказалась. В общем, взяли телефон, взяли гарнитуру. Вот здесь есть микрофон. Вот он. Будем сейчас направлять вверх, потом вниз и назад. Ну и, собственно, посмотрим, где звук сильнее. Будем кататься по дороге. Специально найдено для этого звука. Ну и его тоже послушайте, пишите свои комментарии, где громче вам кажется, потому что по-другому мы не можем найти какой-то звук гуляющий. Просто капец. Так, микрофон направлен вниз. Слушаем. Так, снимаю возле стекла. Микрофон находится возле заднего стекла. Так, ребят, смотрите, вставил туда вот между обшивкой потолка и потолок. Слушаем. Ощущение, что оно еще сзади где-то. Так, ребята, я вот сейчас ткну вот в место, в которое думаю, где это вот, видите, грязное пятно.
Да нет, я же микрофоном буду тыкать. Потом придется чистить все это. Ну, поехали. Я просто сюда микрофон направил. Не морать. Сейчас сзади щелкнул вообще. Вот сейчас здесь. В общем, ребят, смотрите, мы пришли к выводу. Вообще стучит отсюда очень сильно. То есть стучит не только здесь. Мы сейчас вот эту штуку отгибали, а защелка вылетела. И вот и здесь, и здесь. Короче, похоже. Подкачай стекло. Ну давай покачаем. Похоже, короче, что-то где-то или стекло попало, или стекло плохо приклеено, хрен знает, и издает эти звуки. Вот именно когда кузов, да так, видимо, фиг покачаешь, видимо, когда кузов какая-то идет деформация. И стекло, видимо, где-то отклеилось, что ли. Собственно, ребят, сейчас последний эксперимент сделаем. Попробуем мыльным раствором, короче, тут в стекло забрызгать в щели. То есть просто мыльный раствор, да, получается? Да. Ой, как ты не жалеешь прям. Да нет, я хотел вытащить побольше. Это типа ферри или что? Не, да тут уже другая. Я покупаю большую упаковку. Ага. Она подешевле, а сюда просто замываю. Так, в общем, в эти щели набрызгали с этой стороны. И, короче, поехали проверим, изменилось что или нет. О, есть, я вам слышу уже. Ребят, послушайте. Короче, как этот звук выглядит. Короче, ребята, еще одна идея возникла сумасшедшего. Короче, смотрите, видите, там щель. То есть вот мы пластмасску затащили туда, что, деревяшку туда вставил. Попробуем, что, держать будем или слушать по ним, держать просто их, да? Ну, ехать, И ехать, и держать. Ну, в общем, поехали, проверим. по-моему. Ни железа, ни, ни проводов, ничего. Вот что-то щелкает, да? Короче, ребят, сейчас едем. Там же щель у нас образовалась, получается. И звук реально громче стал. Короче, по-любому отсюда. Даже прикладывая ухо, мы уже это почувствовали. Сейчас, вы видите, вот торчат деревяшки повсюду с пластмасской. Слушаем, смотрим. Не знаю. Не, ну ты правильно говоришь, ручку стеснять, то... Ну да, ручку если снять, можно туда залезть получше. Намного лучше. Ручка, в принципе, снимается легко. Но я думаю, это уже не сегодня, это уже, наверное, после поездки. По гарантии. В общем, ребят, неожиданная тут концовочка. В общем, автомобиль я оставил там. В сервисе сказали оставить. Пока до завтра, далее неизвестно. В общем, прокатились мы с мастером. Потом инженер по гарантии прокатился. Собственно, выявили, что действительно гул какой-то ненормальный. Плюс машина дергается. Ну, сверчок этот тоже услышали. Сверчок, щелчок. И загнали машину. Все в сервис сделали. Диагностика ничего не показала. Но в итоге приняли решение, что будут они разбирать коробку, будут смотреть сцепление, будут еще что-то смотреть. В общем, скоро будет известно. Поэтому ждем, посмотрим, будут ли они щелчком заниматься. Даже если не будут, ну ладно, там обшивку я сам сниму. Интересно просто, устранят ли или выявят они причину вот этого непонятного гула и дергания машины, как бы из-за тупа вот этого. В общем, они, как мастер сказал, сделают видео, отправят на завод. Завод должен принять решение. Так что вот такие пироги. Ждем результата. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну и всем пока-пока. До встречи, ребят. Блин, без машины грустно, конечно, капец. На Блаблакаре обратно добирался. Но ничего, прорвемся.